Sí. економічні новини, і ми продовжимо говорити на тему економіки з гостем студії. Студії Світлана Кіхтенко, консультант з професійного самовизначення. Вітаю вас. 2015 рік дуже складний економічно, і хочеться вас запитати про те, випускники 2015 року на які професії орієнтовані? Ви знаєте, сьогодні дуже часто задається питання все-таки про те, які професії модні, які професії популярні. Від того, що, звісно, це не сказується, вся сьогоднішня ситуація на молоді. Молоді сьогодні з однієї сторони остается в приоритетах те, которые у них были, но с другой стороны они прислушиваются к той ситуации, которая происходит. Многие из них участвуют в различных громадских организациях и поддерживают различные молодежные новые конституции. И при этом они рассматривают свой профессиональный план таким образом, чтобы он был универсальный в случае, если мы все-таки придем и в Европу. И многие сегодня рассматривают образование за рубежом. Но при этом я всегда возвращаюсь к тому, что молодому человеку нужно определиться с тем, что ему будет проще, что ему будет легче, от чего он сможет получать удовлетворение. Потому что когда мы устаем на работе, но устаем и выматываемся, это разные вещи мы можем уставать и при этом получать удовлетворение, а можем уставать так, что завтра мы снова не хотим вставать, и это приводит к депрессии. И по результатам за последние пять лет, вот проходило исследование и рассматривался тот вопрос, какое количество учащихся за последние пять лет получили образование, где они реализовались и насколько это сегодня возможно. Вот с 2009 по 2015 год проходило такое исследование, и у меня вот есть такие цифры. 41% молодежи, поступившие на первый курс, до пятого курса не доучились, и отчисления были самым разным причинам. И семейное положение, и переезд, и так далее. 67% получили дипломы, но не работают по той специальности, которую они выбрали. И 19% вышли на свои рабочие места. Но мы не знаем, сколько из них будет успешных в этой профессиональной деятельности, потому что эксперимент не закончен. и Данные будут через ближайший год-три, когда они уже будут про те результаты прочтиться говорить что людина неправильно выбирает профессию? Да, вот здесь как раз состоит самый большой у нас вопрос. То есть, когда выбирается учебное заведение, когда выбирается специальность, на что мы ориентируемся? Сегодня очень большой процент недоверия существует, и человеку очень сложно, молодому человеку, сориентироваться, что все-таки взять в приоритеты. Когда начинаешь беседовать с выпускником, первое, что они говорят, мы бы хотели образование за рубежом, второе, что они говорят, мы бы хотели не сдавать ЗНО, потому что это стресс, в-третьих, оно может не подходить туда, куда мы хотим в этом году, в-четвертых, мы говорим о том, что а вдруг его нельзя будет пересдать, и наш рейтинг как молодого специалиста будет низкий. И в пятых они говорят, а какая у нас будет заработная плата. И все мои усилия, связанные с изучением миром профессий, подсказывать детям, изучение мира профессий, они основаны только на одном – расширение кругозора. То есть для чего мне нужно узнать мир профессий, для того, чтобы я мог сориентироваться в их многообразии. Если у меня недостаточное количество сведений о различных профессиях, то, естественно, выбор мой сужается. Чем выше у меня осведомленность из разных сфер деятельности, тем больше я сумею для себя определиться. Кто поделиться? может дать такой кругозор профессий? знания такие. Это школа, это консультация окремого специалиста, батьки, родина. Везде понемножку. С одной стороны, вот я слушаю специалистов других стран, основы закладываются через семью, через те профессии, которые встречали в семье. Во вторую очередь, в нашем образовании это изучение наук, изучение предметов, в третью очередь это внеклассные мероприятия. Вот сегодня я хотела бы обратить внимание на то, что внеклассные мероприятия — это как раз и познание своего «могу». Могу ли я? Потому что большинство молодых людей говорит о том, что я с этим справлюсь, а где подтверждение на практике? Я могу написать конспект. А правда ли ты можешь его написать? Когда они приходят в институт и пишут эти конспекты, ну далеко не все могут на самом деле с этим справиться, хотя они в 11 классе говорят «да, это я могу сделать». А где этому подтверждение? Вот через внеклассную работу мы можем увидеть, насколько могу подтверждается. Это нужно подтверждать. Специалист это может выявить, если нужно. Это работа профконсультанта. Потому что психолог работает с личными качествами, а профконсультант работает с выявлением профессиональных качеств, которые могут быть ключевыми к успешному выполнению профессии раньше были модными профессии экономиста, юриста, на сегодня такая тенденция 2015 года продолживается. Вы знаете, вот мы проводили исследования, и э, львиная доля уходит э, в сам процесс трудовой деятельности. Дело в том, что последние тенденции, которые существуют в профориентации, да, в развитии технологий по профессиональному самоопределению, мы акцент сейчас переносим не от узкой специальности, а в профессиональную сферу деятельности. То есть меняется основное, ключевое для чего мы консультируемся, мы консультируемся не для того, чтобы узнать одну конкретную профессию, на которую я вот которую я выбираю, а мы узнаем свою специфику. Вот я обладаю таким набором качеств, которые соответствуют в данную профессиональную сферу деятельности, и мы расширяемся и мы смотрим целый спектр. Потому что наши ключевые качества, они могут меняться с помощью тренировок, с помощью любознательности, расширения кругозора. Мы можем свой интерес несколько менять. Он может переходить в склонности, а это может давать нам успех в той или иной деятельности. То есть мы должны определиться, в каком деле нам нужно направлять свои усилия. Дякую, Светлана. Тоже хочу хочу еще чтобы выдавить экономические новости. И мы продолжим говорить про экономику области.